Бесслышно волшебник поднялся на крышу, включил свои звезды, становится тише. Немного волнуюсь, потер свои руки, и чудо уже появляются звуки. Тают снежинки за окнами зимними, принцы и золушки кружат картинками. Ночь наступает, волшебную сказкою ляжет в ладошку твой сон. Здоровое. Ну, короче говоря, вот так вот. Три десятка снесла. Ой, на яичницу хватило. Они всю улицу позвали, всех кур позвали. Всех демагогов, господи. Вот. Курочка добрая была. Прям как я вот, курятник маленький. Кто-то там курятник собирает, милые мои, а мы свой курятник собираем, милые мои. Это вот курочка ряба, такая хорошая сказка. Ой, ладно, друзья мои, всем спасибо. Всем хорошее настроение. Что ха-ха? Девочки, мальчики, спать пора. Почему вы не спите? Уже столько времени, а вы не спите. У кого там утро, у кого ночь? Я не знаю. Всем вам говорю спокойной ночи. Пойки-пойки. Люблю, целую, я обнимаю. Вы мои любимые. Хорошие зрители. Пока. Пока. А курочка у нас знаете кто? Это Самуэлушка. Да, Домянушка, да. Это хорошая курочка. Она несет яички. Вот у него, то есть это харизма такая у него. Не сравнить со мной. Да. Все, а теперь пока, а то я полчаса буду прощаться. До свидания, любимые мои.